Так, ВМТ. Выключи радио, пожалуйста. Это ВМТ. Смотри, задиры. Видишь край? Второй цилиндр. Третий цилиндр набило. Так, сейчас прокрутим. Чуть-чуть вот вниз опускаю поршень. Видишь, как стучит. Это уже в рабочем положении. Это первый, четвертый. Тоже видишь, какие-то вот борозды, блядь. Так. Второй, третий. О. Это ВМТ. О. Это ВМТ. Чуть-чуть опустим в рабочий диапазон. О. Пиздец как пьет. Вот он, второй, третий. Вот второй хуярит, да, Вадим? О, второй вообще. Это вот в рабочем диапазоне. Еще чуть-чуть ниже. Ну вот он, что вижу. О, второй, вот как раз он и бил. Так, ну все, вердикт поршня.